Добрый вечер. В эфире информационный выпуск Амшикшар. Коротко о темах в сегодняшнем выпуске. В Сухуми прошел круглый стол, участники которого обсудили дальнейшее развитие Абхазии и безопасность в контексте развития взаимоотношений с Россией. Как идет сбор и отправка символа Международного женского дня мимозы в репортаже наших корреспондентов. Министр здравоохранения Эдуард Будуба начал курс лекций для студентов АГУ, обучающихся по специальности медицинская биохимия. В преддверии выборов президента Российской Федерации в Центре социально-экономических исследований состоялся круглый стол с участием президента Республики Аслана Бжани. Речь шла о дальнейшем развитии Абхазии и безопасности в контексте развития взаимоотношений со стратегическим партнером. Подробности в материале Асиды Малия. 17 марта в России состоятся выборы президента. И очевидно, что это важное политическое событие пройдет в неординарных международных условиях. Военная эскалация подпитывается Соединенными Штатами Америки, которые стремятся сохранить и укрепить свое единоличное влияние на мировой арене. Что касается позиции нынешнего руководства Российской Федерации и обозначенной в программе президентских выборов командой Владимира Путина, формированию новой конфигурации мироустройства особое внимание уделяется основам равноправия стран и народов. Вопрос, который мы сейчас здесь обсуждаем, на самом деле носит очень важный характер. Мы должны самым лучшим образом подготовиться к этим выборам. Потому как Россия Путина – это совершенно другая Россия. Это Россия, с помощью которой наше государство становится на ноги. Это государство, которое понимает нас и во всем поддерживает. Такая позиция соответствует нашим интересам и потому к предстоящим выборам народ Абхазии имеет прямое отношение. Нам важно, на мой взгляд, не столько численные показатели при всей их значимости, сколько осознание своей причастности к судьбе российской, что было присуще горцам Кавказа, в том числе и абхазам, в последние столетия. В условиях современных геополитических реалий мы можем рассчитывать на перспективу лишь через Россию. Россия, пожалуй, единственная в мире страна, которая федерируется не только по территориальному принципу, но и по этническим, национальным признакам. Судьбоносные этапы истории, как формирование нового миропорядка, всегда сопровождаются потрясениями, отметил секретарь Совета Безопасности Сергей Шамба. И потому необходимо придерживаться правильного политического вектора. Нам важно в этой ситуации сохранить единство нации. Нам надо сплотиться вокруг общей идеи и понимать, какие угрозы существуют для нас. Нам повезло в том, что политические деятели нашей страны после распада Советского Союза сумели выстроить грамотный политический курс. И у нас сегодня такая счастливая возможность, когда у нас в союзниках великая мировая держава, член Совета Безопасности ООН, ядерная держава, самая большая страна в мире. И это дает нам надежды на развитие и сохранение идентичности нашей государственности. Руководитель Центра правозащиты российских соотечественников в Абхазии Елена Жилинская обратилась к гражданам Абхазии с призывом принять активное участие в выборах российского президента с учетом нескольких весомых причин. Во-первых, это выбор политического лидера. Это лидер, который будет представлять свою страну на мировом сообществе. Значит, когда он будет принимать решения, это будут решения, которые могут решить и глобальный кризис. Все это явно связано и с Республикой Абхазия. Мы тоже к этому имеем отношение. Участие в выборах – это и экономическая стабильность. Постоянный модератор Центра социально-экономических исследований Илона Мерцхулава, основываясь на многочисленных запросах со стороны граждан, задала вопрос чрезвычайному и полномочному послу России в Абхазии Михаилу Шургалину о том, будут ли допущены к голосованию избиратели с просроченным российским паспортом. Понятно, что лучше, чтобы был действительный паспорт. Но мы специально посмотрели в закон,
задача членов избирательных комиссий убедиться в том, что данный конкретный гражданин имеет легитимное право голосовать. Поэтому, если я сейчас призову всех бежать в консульский отдел и продлевать паспорта, то мы все равно не справимся. Вот. Мы приняли как бы Соломоново решение, что самое главное, чтобы человек мог подтвердить то, что он гражданин России. Ну, и если да, к сожалению, у него просроченный паспорт, мы будем стремиться к тому, чтобы и председатели отдельных избирательных комиссий будут принимать решение, чтобы, конечно, дать им возможность, безусловно, реализовать свое право, проявить волеизъявление. Да? Безопасность и развитие – две фундаментальные основы, на которых базируется политика Российской Федерации, отметил глава МИД Инал Ардзанба. Он сказал, что главный принцип работы межгосударственных объединений, созданных по инициативе России, сфокусирован на обеспечении безопасности и экономического роста. Разумеется, уровень доверия к действующему президенту Российской Федерации настолько высок, что нет никаких сомнений в победе Владимира Владимировича Путина. И, разумеется, широкое участие наших людей, наших сограждан, имеющих российское гражданство, оно представляло бы важное значение. Разумеется, с количественной точки зрения, может, это и не так репрезентативно, как говорят социологи, но при этом это важная символическая поддержка, и ее нужно обязательно обеспечить. По словам Инала Ардзанба, политические взаимоотношения Абхазии и России находятся на высокой точке. Несмотря на это, ряд вопросов все же остаются нерешенными. По словам Инала Ардзанба, особое внимание необходимо уделить нежелательному взаимодействию Абхазии с западными структурами, в особенности организацией USAID, агентством США по международному развитию, которое, по словам министра, является субъектом агрессивной изоляции Абхазии. Государственный департамент США – это субъект агрессивной изоляции Абхазии. Организация USAID, агентство США по международному развитию – это субъект агрессивной изоляции Абхазии. Европейский Союз – это субъект агрессивной изоляции Абхазии. Все эти структуры каждый день блокируют наши контакты. Поэтому взаимодействие с этими структурами является весьма нежелательным. По крайней мере, уж точно нужно обратить самое пристальное внимание на взаимодействие с этими структурами, что я и предлагаю, уважаемые друзья, вам, как представителям общественности, обратить на это особое внимание. Самая главная задача, которую ставят эти структуры, заключается в сокращении так называемого пагубного влияния Кремля в Абхазии, в деоккупации Абхазии. Разумеется, мы не можем этого допустить. Когда мы открыто сказали, что на официальном сайте USAID ставятся именно такие задачи, эта статья была удалена в течение нескольких дней. Это говорит об изощренных методах манипуляции, которые использует наш оппонент и противник. О том, что Абхазия не может позволить деятельность западных организаций на территории республики, которые также являются враждебными для дружественной России, сказал президент Абхазии Аслан Бжания. А мы в договоре прописали, что мы строим общую территорию обороны и безопасности с Российской Федерацией. С 2012 года ее деятельность запрещена на территории Российской Федерации. В этих непростых условиях, когда идут боевые действия, фактически идет крупномасштабная война, можем ли мы, как союзники, стратегические партнеры, позволить деятельность недружественной, враждебной организации России здесь, на территории Абхазии? С этой историей нужно каким-то образом ее завершать. Если мы союзники, если мы стратегические партнеры, это налагает на нас определенные обязательства. Министр сказал, что высокая точка наших взаимоотношений с Российской Федерацией. Да, она, конечно, высокая. Она должна быть еще выше, потому что в этом есть коренной интерес народа Абхазии, абхазского этноса. Абхазский этнос может развиваться и жить только в условиях своего собственного государства. А строительство государства – это не только наша с вами воля, это еще и поддержка Российской Федерации. В своем выступлении Аслан Бжания особо подчеркнул, что Абхазия – одна из республик постсоветского пространства с наибольшим количеством избирательных участков. Их число достигает 30. Особенность Абхазии еще состоит в том, что, наверное, из всех республик бывшего Советского Союза, за исключением Южной Осетии, если соотношение взять количество граждан России, проживающих в Абхазии, или первые, или вторые. Это тоже особенность. И об этом надо говорить, потому что это такие же обязательства,
такие же права, такая же ответственность, как быть гражданином Абхазии. Поэтому все, что здесь сегодня вы озвучивали, поддерживается. Мы подойдем к этому дню как к большому празднику, как к празднику, который и на ближайшие 7 лет определит перспективы нашего развития. В данном случае я имею в виду развитие нашего абхазского государства и взаимодействие с Российской Федерацией. На круглом столе широко обсудили вопросы абхазо-российских взаимоотношений. Речь шла о социальном благополучии, политической стабильности и безопасности, которая в большинстве зависит от выбранного внешнеполитического курса. Асида Мали, Алексей Агухава и Налгвинджа, Абхазское телевидение. Расширенный репортаж с круглого стола смотрите в ближайших выпусках. Батал Айба освобожден от должности помощника президента по внешнеэкономическим вопросам и назначен полномочным представителем президента Республики Абхазия в Народном собрании. Соответствующий указ подписал президент Аслан Бжаня. Транспортная прокуратура Абхазии проводит процессуальную проверку по факту смерти 3 граждан Турции на рыболовецком судне и отравлении 4 членов экипажа. Об этом сообщает пресс-служба Генпрокуратуры. В настоящее время следственными органами проведен ряд следственных действий, произведен осмотр места происшествия, назначена судебная экспертиза. Допрашиваются лица и устанавливаются все обстоятельства произошедшего. По результатам проверки будет принято процессуальное решение. Квалификационная коллегия судей Абхазии объявляет о приеме заявлений лиц, претендующих на занятие вакантной должности судьи Верховного суда. Прием заявлений кандидатов осуществляется в помещении Верховного суда по 6 марта включительно. Телефон для справок 226 44 73. Незаконно хранимое оружие изъято у жителя села Араду Ачимчирского района. Расследование уголовного дела проводит следственная группа Галского РОВД. Детали в оперативной съемке Министерства внутренних дел. По факту незаконного приобретения и ношения огнестрельного оружия возбуждено уголовное дело в отношении Якубаглы Энрика Нусрединовича, 1973 года рождения, жителя села Араду Ачимчирского района. Незаконно хранимое оружие, пистолет системы ТТ с магазином, снаряженным боеприпасами в количестве 9 штук, а также патроны из кармана носимой куртки у Якубаглы изъяли сотрудники УР МВД совместно с уголовным розыском райотдела при личном досмотре данного гражданина. Последний был остановлен на посту ГАИ «Канал» в ходе проводимого рейдового мероприятия, когда следовал на автомобиле. Расследование проводит следственная группа Галского РОВД. Гражданин Якубаглы отпущен под подписку о невыезде. Подозреваемому вменяется преступление, предусмотренное частью 1 статьей 217 Уголовного кодекса Республики Абхазия. Министр здравоохранения Эдуард Будба начал курс лекций для студентов ОГУ, обучающихся по специальности медицинская биохимия. Министр рассказал, как в республике налаживаются работы по оказанию качественной, доступной медицинской помощи с учетом вызовов сегодняшнего дня и объемом работы. Говоря о предмете лекции, глава Минздрава проинформировал будущих медиков о том, что сегодня в Абхазии нет медицины катастроф, но Минздрав активно лоббирует этот вопрос. В целях создания необходимого стране направления уже закуплены 3 современных автомобиля скорой помощи. В планах открытия постов скорой помощи на главной республиканской трассе. Сам Эдуард Будба – травматолог-ортопед с 15-летним стажем проведения оперативных вмешательств. В ходе первой вводной лекции Будба также ответил на вопросы студентов, рассказал об особенностях работы в клиниках России. Минюст и первая инклюзивная молодежная организация подписали соглашение о сотрудничестве. Документ подписали министр юстиции Андрей Барцец и председатель первой инклюзивной молодежной организации Рада Халваш. Уже намечены совместные проекты и планы сотрудничества по ряду направлений. К примеру, молодые люди готовы оказать содействие Минюсту в оцифровке записи актов гражданского состояния.
Совсем скоро самый теплый и красивый праздник. 8 марта – день, когда дома наполняются цветочными ароматами, а главный символ, конечно, мимоза. На сегодняшний день 33 тысячи килограммов мимозы экспортировано в Россию. Поставки мимозы продолжаются. По традиции они завершатся ближе к празднику. Сейчас идет активный сбор и отгрузка. Шазина Ханагуа наблюдала за процессом. Миллионы пушистых лучиков солнца с удивительным запахом весны. Так в республике цветет акация серебристая, знакомая всем как мимоза. Практически в каждом абхазском дворе это раскидистое золотое дерево сейчас в цвету. В преддверии Международного женского дня в садах ажиотаж. Если растение подрезать правильно и не слишком усердствовать, через год-два цвести будет еще пышнее. Желтый сезон в разгаре. Сборщики взялись за лестницы и секаторы. Эти миллионы пушистых цветков готовятся к отправке туда, где весна только вступает в свои права. Чтобы веточки сохранили вид и аромат, нарезают их только в хорошую погоду. Упаковать для отправки тоже нужно правильно. Конечно, любим. Конечно, природная, красивая мимоза. Будете рады такому подарку? Конечно. Вот это режем красиво, пакуем, 5-6 килограмм делаем, отправляем в Россию. Здесь у нас много идет веток, вот примерно, я не знаю, 60-70 веток получается у нас. Вот такие красивые. Вот. Мы с коллективом мы делаем где-то 120 коробок за день. В преддверии Международного женского дня Абхазию охватывает желтая лихорадка, так как в России ждут заветные ароматные веточки. Здесь никого не удивишь золотыми деревьями. Они – привычная часть местных пейзажей. Мимоза – товар абсолютно экспортный. Для многих жителей Абхазии продажа цветов мимозы – неплохой способ подзаработать. Благо растет она во многих местах и не требует ухода. Но не все так просто. Так как в Москву мимозу надо везти пару тысяч километров, то вопрос хранения является главным. Вот коробки клею, пакую. Цветы отправляем в Россию. Сколько коробок за день у тебя получается? Вот, не знаю, где-то штук 50, если не больше, до обеда. В этом саду с утра до 17 часов вечера работают до 10 человек. За смену каждый получает 2500 рублей. Реализаторы рассчитывают собрать до 3 тонн. Данная партия мимозы отправится в Москву уже 24 февраля. Как правило, если когда рано цветет, она и рано портится, естественно. Но в этом году многие заготавливают пораньше, держат их в холодильниках и потом уже к 8 марта вывезут на территорию Российской Федерации. Очень много мимозы в районе, я думаю, что точного подсчета нету, но более 10 тысяч корней мимозы растет в Гулгрибском районе. Они много заброшены, никто не ухаживает, но основную часть люди ухаживают, чтобы весной получить какой-то доход от мимозы. На протяжении недели в садах Гулырбшского района ведется активный сбор мимозы. В этом году здесь хороший урожай. Рассчитывают заготовить до 100 тонн. Еще, наверное, неделя, и потом уже сами цветы, которые раньше зацвели, они начнут портиться. И крестьяне, как обычно, сажают деревья мимозы в тех землях, которые особо не мешают другим сельхозкультурам. Ухаживают за деревьями и потом получают урожай и продают этот урожай. В прошлом году тоже был неплохой урожай мимозы, но из-за погодных условий очень мало было заготовлено. Из мимозы можно создавать необыкновенные букеты, которые будут радовать глаз и наполнять помещение волшебным ароматом. Цветки растения можно сочетать с другими цветами, создавая гармоничные композиции. Букеты из мимозы становятся настоящим символом весны в любое время года. Шазина Ханагуа, Константин Парулуа, Абхазское телевидение. Делегация Госкомспорта Абхазии во главе с Таращем Хагба приняла участие в церемонии открытия первых игр будущего, сообщает пресс-служба Госкомспорта. В рамках поездки в Казани состоялась встреча с первым замминистра спорта Татарстана Халилом Шайхутдиновым, на которой обсуждалась возможность подписания меморандума о сотрудничестве.
Вышел очередной номер газеты «Республика Абхазия». 21 февраля наша страна отметила юбилей Дмитрия Гурья. «Народная тропа к нему не зарастет». Так называется статья на первой странице издания, в которой рассказывается о мероприятиях, которые прошли в честь знаменательной даты. Вторая страница газеты также посвящена великому просветителю. Здесь можно прочитать стихотворения Дмитрия Иосифовича, переведенные на русский язык. «Лали и Сияни. Женское лицо войны». Так называется статья Русудан Барганжа, в которой рассказывается о женщинах-героях войны народа Абхазии, рискуя жизнью, выполнявших свой долг. Воспоминаниями о войне в Абхазии на страницах газеты также делится доброволец из Южной Осетии Амиран Дьяконов. В новом номере есть информация о законопроектах, рассмотренных депутатами Народного собрания на последнем заседании, а также много другой полезной информации. В завершении выпуска расскажем о погоде. По сообщению гидрометцентра, в пятницу 23 февраля на территории Абхазии ночью и утром местами возможен слабый дождь, туман, днем без осадков. Температура воздуха ночью 2,7, днем 7-12 градусов тепла. Температура морской воды плюс 11 градусов. На этом информационный выпуск Амшевшара подошел к концу. Всего хорошего. До свидания.